Я пока не знаю, как называется эта профессия, но там нужно есть спать и получать за это миллионы. Ничего себе. 4. Узнаешь? Поставлю 5. Я хочу пойти работать дегустатором на ликерный завод. А я что туда не пошла? 3. Вот я не пошла, и ты не пойдешь. Мне бы очень хотелось пойти по стопам отца. Ой, как трогательно стать космонавтом. Мне мама сказала, что он улетел, и на вопросы, где он, лучше ничего не отвечать. Поставлю 5, господи, бедный ребенок. Я бы хотела работать инстасамкой, тоже дрыгаться и получать за это деньги. Так что ждем, когда Дашка уйдет на пенсию. Какая Дашка? Кто это? Поставлю 2.